Всем доброго ранку! Мы на городском, самом таком, часто посещаемом мною пляжике. В общем, суть эксперимента такова, что, чи был купальный сезон, чи щось потеряли, вон обычно даже, если не по біжухі, не по ювелирке, даже по монете, чи щось теряли, чи, чи тусня була, чи не була. Че есть смысл, пляжей богато по Полтаве проверять их потихоньку, чи нема никакого смысла их проверять, потому что как бы тут вода около 20-22 теплее, чем от мы были выше по течению, ниже по течению, тут вода теплее, потому что объем воды великий и вин так быстро не остывает, вот. Но потом и нагреваться будет подольше, потому что такой вот прикол из плохого борщик готовил как всегда. И завтра на работу. Печалька, печалька. Все. Кончилась лафа, кончилась, кончился отпуск. И треба поработать. Кому-то надо. Почему я, да? Не хочу, не хочу. Дайте мне сразу пенсию, и я пойду маленькую, мне пойдет, я, и я уйду на пенсию. Я буду доволен там. Скики заработаю, скики заработаю. Ну и баня. А без работы, блин, ни хрена не проживешь. Рабы сделали так все, что ты не проживешь без работы. Просто. Хотя я он довылся, там есть там онлайн-приемки. Вот так всякие будаки Крапива сушена. Корень крапивы, корень лопуха сушеный, бузина цвет сушеный, бузина сушена. Можно зарабатывать, ну надо вкалывать, серьезно. Так, идут еще моржи, ну не моржи, купательницы. Так что все на месте, все живы, все призывал. Все, идем, короче, булькать, переодеваемся и в Музыка добрым а рок сказали тебя не мучить бо защитники животных мене засудить да качать малый він не буде великий гавкає на ежика гавкав як ненормальный так що может даже буде лучше динки гавкать да Так, сегодняшний обзорчик. Такая, ну, не то чтобы зря, но выбора у меня уже некуда ехать. В общем, по городскому пошарился. Такое количество пробок. Выкатал сетку. Дуже зарос, дуже грязная вода. Теплая, 20 градусов. Но не фонтан, в общем. Ну там не столько-то, чтобы не, не теряли. Я думаю, что теряли. Ну, уже походили. Ямы есть. Короче говоря, там надо быстро. Або каждую неделю туда ездить и что-то можно. Ну, ну, блин, я считаю, это фиговое дело. Много так надо лучше на незнакомые места ехать, чем и там, может, цариков пошукать. В общем, потом покажу паспорт. Айдиху. Кто-то загубил. Пацан какой-то молодой. Может его кто-то найдет. Да, хай заберет. Мне он не нужен. Вот такие дела. Ну, кошмар, не знаю. Эта штука для рыбалки. То або она продается, або самодельная. Не, наверное, продается эта штука. Наверное, продается. Ну, хай будет. Я не рыбак, хай будет. Ну, такая фигня прикольненько. 20, а тут 16. Может и пригодится. Только надо раскрутить его, почистить. Так. Все, короче, переходим в хату. Буха, честно говоря. Сопляж. ветер, <laughs> Что ты да вылезешь? Дождь какой-то. Только приехал, сразу солнце, лето. Да ну, что ж такое? Там и, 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 людей толком не было, блин, сегодня. Все потекали. Ну, погода. Ну, я и знал, что погода будет гидка, потому и поехал туда. Думал, народу меньше, меньше возмущений, там, терапыры. Такие. ну, пока не купались. Я считаю, это фигня. Не купательный сезон, нихрена Это так. Я. Ну что, хряпнем, чтоб кончилась война. За отпуск проведенный. Я считаю, нормально подвижил. Да, без выхлопа особого. Ну, надо привыкать. Бо я тоже сильно, я же скажу, в том году хабар дед меня разбаловал. И в этом году непривычно. И так все идет нормально. хлеба забыл. Хлеб всему голова. Так. так, обзор. Сегодня на расслабоне. Зато на работу решил далеко не ехать. И проверить, чьи люди отдыхают, чьи нет. И поехал на цей пляжик. Тут Мостики, Оцей, оцей провірив і туди сплавав на ще один пляж. В общем, що цікавого, вода 20 градусів. Люди, в принципі, купаються, але видно по полотну, що не дуже. В одному місці є дорожка і все. Хтось ходив до цього, може бути і накидали, але пособирав Скуповік, там. хтось хлопець. Ну, молодець, я що. Я ж не часто сюда заезжаю, кому-то же надо чистить. В общем, пошарился вот тут, не, вернее, сначала тут, потом тут, тут, по руслу походил, ну, просто, еще и палец порезанный. И вот этот грунт, я как вспомнил, такие, ракушка, земля с глиной, твердый, такие там, ну, в общем, вообще туда надо какую-то, типа, мини-лопатку чтобы именно резать, прям, прямо копать. Я не знаю, ну, такой грунт по-другому. Сигналы есть, там есть сигналы. Есть богато глубоких сигналов. Я знаю, что там, в принципе, любое возмущение металлоискателя, это я знаю, что по помуляке знаю, что лучше проверить. И очень часто оказываются цветные сигналы только на глубине. Вот. И ну, из-за того грунта даже желания не было. Что-то сверху орало, собирал. Что не орало, Не трогав. В общем, отут по цьому пляжу, тут десь метрів 5 від берега гільзав накидав той придурок. М -м -м, видно, в воду заходити не захотів. І скільки дурі хватило, папа швиряв. Ну, в общем, таке. В общем, тут а, надибав немножко за ямою, мабуть, отут десь советиков подыбов и такие место. Ну, думаю, может, даже там надо будет... Меня согнали эти МЧС, спасатели, рятувальники. Он еще тут меня задобал. А я, блин, же очкую, бо труба, чита труба, кажу, шланга сверху. Я вот начинаю только и быстро, блин, гады газуют, хоть бы медленно. Я ж трубу натягую, щоб вона під водою була, бо можуть порануть двигателем не фіг делати Вінтом винтом і поїхати далі і не заметить. В общем, вони ж не знають, де, де, де апарат бачить, а де я чи вліво чи вправо сижу, фіг його вот знає. Ну, в общем, таке. Раз в 10, наверное, проїхала, я вирішив ну їх нафіг. А так, по, -по факту, я, чесно говоря, такой бы можно было и туда продолжать, перевіряти русло. Вот, тут я ни разу не плавал, не знаю. Может где-то какие-то еще тут и пляжики есть. Или старые были, я не в курсе. Ну такие, ракушка есть, ну мусора. Еще одна фигня добавилась, потом покажу. В общем, есть и погани знахидки. причем еще из с этой войны уже знахідки. Я таких еще ни разу не находил, но показывать вам не буду, потому что нафиг вам надо. Так, по вам Так, купил вот такую шляпу, для газового оборудования проверять. Ну еще не настроил, не настроил. Так, часики для нас самая лучшая находка. В общем, вот такие часы, резиночка, курилочки, лупы драки такие, типа, ну необычные <назуем> назовем так. Вот так количество свинца. В общем, обрезав сетку. Я сначала думал, там такие грузочки маленькие а тут что-то другое, там обмотана изолентой ну короче самопальная, чтобы она хорошо топла, в общем я тоже колысь так делал так 27 гривен у нас этих белыми эти не считаю, потому что я ну через багнитаны проходят и сдаю металлолом, кто не знает, подавиться мои ролики, выгоднее сдать вот, всю монету в металлолом больше получается денег чем ею рассчитать так, далее, вот это то, что я вам сказал. Вот то там выше по течению. Або это шахеда какого-то або от ПВО, я не знаю, но ну, дюралевые куски рваные, все лежат сверху, вообще не на глубине. Ты вот так махнул, и оно сразу улетает, и ты начинаешь, ну, короче, такие, черти шо, а не коп, получается. Ты их не копаешь, а не, не, погано. И они такие вот мелкие, и звучать, ну, короче, гемор, и там их дофига. Там дофіга. Що воно там гахнуло, я не знаю. Ну щось гахнуло. Потім браслетик. Оцей. Хорошо, що я його знайшов ще такий от, не розвалившись. Потім, потім би по отдельності пупирки збирав. Ну, коротше, біжуха просто обычная, Нічого особенного. Кубик Рубіка, мабуть, був. Оце щось якась, не знаю. Печать може. болтик. Потом вот такая вот гайка вообще прикольная латуна. Так заблестила. Подозреваю, тоже что-то связано с этим, потому что такой сохран у нее очень прикольный. Винт можно прикручивать. Фиг так, гильзы. Файба тоже, блин, поднапрягла. Еще одна железная была. Я думал, Катькин пятак, если честно, нашел. Она так в окислах, думаю, разваливается. И по периметру так прям толщина интересная. В общем, по совету хоть 9 штук советиков. Вот так вот получилось. Колечко. На жаль, бежуха не белое золото. Вот, вот это тоже какая-то пупырка. Так, три монеты у нас иноземные. В общем, походу все американки. Он сент. Такая вот. Тута тоже сент, но походу год другой, со щитом какой-то. 2017, да? Да, 2017 год. А тут... 2008. 2008. Так, и вот такой тут я не знаю, сколько тут центов. Вообще непонятно. Года не бачу. А, 2014 ever ladies ни хрена вы сколько тут кватер доллар кватер я фихо сколько это кватер за хрена мне хватит заправить газок чи не хватит так часики часики в общем ну я не знаю тут по вот этим буквам типа вон 42 миллиметра ну такие наверное хорошие наверное хорошие вон еще не совсем сдохли показывают время в общем ну не знаю на коде они не на коде но их надо зарядить скорее всего что на коде фиху я не знаю даже как их включать честно от той зарядки от обычной это такой вот не заряжается зараза я не знаю почему, ну, ей надо, ну, может она большая, шляпа, фиг поймешь, не заряжается. Ну, вот это, наверное, самая такая крутая знахідка из... Так, далее, паспорт, сейчас вот так закрою пальцем этот, в общем, Резуненко Артем Сергеевич, 2007 года рождения. В общем, кто его знает, 29-го Дисней. Хто його знає, якщо що передайте, напишіть мені, я йому скажу. Я на роботу заберу його паспорт. Цей. І передам отдам. Ну, тільки желательно йому. Тобто, щоб він був похожий трошки на цього хлопця. Ну, або якийсь ще документик, тому що чужим людям віддавати нема смыслу. Ось такі покапушки. Ну, стандартний для таких місць. Вот. Могло повезти мені щось найти. Много целей капало, много старался, хлопці. Ну, не повезло. Там, по-любому, где-то что-то лежить и дуже багато. Но воно все скрыто под всяким черметом, металлолом, банки, склянки, там, столько цветняка, всякого. Честно говоря, от, я даже не знаю, когда там земляв достаточно засратое русло, я бы так назвал. Вот, потому что как-то аж, ну, засрата, блин, засрата. Что тут скажешь? Тем более советы, стопы. Значит, еще до совета врылся. Давно не чистил его, получается. Может, даже первый раз когда-то почистил, это, может, 60-е годы, да? Я не знаю, когда точно. Вот, опять же, нема никаких данных, по каким годам, где, что чистилось. Не записано, да? да взять такие данные. Тогда можно было понять вообще, какой период ожидать. Тут старина может выпасть только с берега. О, тут цей пляж. И вот тут вот добавили, вот тут добавили, вот мостик железный, такие ступенечки. Вот тут еще вот так вот расчистили. Я не знаю, по-моему, год назад или что-то такое убрали. И вот тут вот советы роются. Вот тут я тоже несколько советов накопал. Такой, ну, очень грунт твердий, черный. Такой материк. І вот тут теж пару советів было. Прямо около берега. От тут вот, вот ця зона підмивається. Цей, цей пляж, він, как бы. Ну, тут советы, пробки, чермета. дуже-дуже. Я аж включав першу обычную програму, бо дуже вообще чермет задал. Між. Вот, вот, ну, щоб глибоко він не, не бачив. В общем, на эту сторону, как бы, я бачил, ци, там фотографии старые, да, что вот это все был пляж. Я понимаю, что это пляж. Чтобы вы понимали, это камыш только, да. Вот тут вот, вот тут вот пышики, то, что я и сказал. И я рукой пытался, я по плечо до дна дошел, то есть, и в этот, в песок так и не уперся. То есть, вот эти пышики набрали там 50 сантиметров муляки и как бы сквозь нее пробиться и найти что-то нет. Я думаю, ну, если бы эти камыши убрать, реально кто-то, ну, начали, если почищать под пляж, тогда да, там можно было что-то по старине опять найти. Рыжики там, ну там лежит, там под камышом что-то есть по-любому. Люди отдыхали, тут богато, и тогда металлоискателей еще не было. Вот я лично вот тут вот здесь в камышах, в камышах находил кольцо золотое. Так что там балакать, в общем. Ну, тут такие дела. В общем, может быть, мы с этого пляжа уже все, что могли, взяли, а может и нет. Но все равно буду заезжать иногда туда проверять. Просто богато труда, дуже богато, ну, велика площадь. Тут пока обныряешь, пока тут обныряешь, силы заканчиваются просто. И все. Махать зазря. Все, в общем, всем до встречи. Выйду на работу. Не знаю, что будем на следующий выходник. Куда ехать тоже пока, честно, не знаю. Я за отпуск. Ну, все, что мог, все, что изучил. Новые места. Хотя есть идеи там еще. Но, опять же, они такие. Ну, сильно крути, скажем так. Ну, что-то будем делать. Что-то будем булькать. По-любому, у води, в лес, в поле пока не. Я думаю, до самых холодов мы будем у речки. Все, всем до встречи.